Всем добрый день! Приветствую вас на своем канале, меня зовут Олеся. Давайте сегодня приготовим очень популярный в Сербии пирог. Это категория очень старых рецептов, которые передаются по наследству. Пирог называется жербом. Для начала приготовим орехи. 250 грамм грецких орехов нужно перемолоть. Можно это сделать в мясорубке специальной, можно в блендере. Я предпочитаю в мясорубке, в мельничке, потому что орешки получаются вот такие вот воздушные и пушистые. Соединяем 250 грамм перемолотых орехов с сахаром. Такое же количество, 250 грамм. Тщательно все перемешиваем до однородности и делим эту массу ровно на две части, напополам. Еще для приготовления приготовьте следующие продукты: яйцо, 30 грамм дрожжей, 100 мл молока, чайная ложечка сахара, мука 400 грамм, 6 грамм разрыхлителя и щепотка соли. Разрыхлитель и соль сразу всыпаем к муке просеянной. Дрожжи и ложечку сахара растворяем в тепленьком молоке. Молоко должно быть теплое. Все тщательно перемешиваем венчиком и оставляем до поднятия вот такой вот хорошей пенной шапочки. Минут на 15. Этого достаточно. Еще потребуется сливочное масло, которое нужно растопить. Оно должно быть такое полурастопленное. Вливаем масло, добавляем яйцо и замешиваем тесто. Тесто должно получиться достаточно мягкое, пластичное, приятное. Для начала я беру 400 грамм муки, но потом во время замеса всегда подсыпаю еще примерно 70-100 грамм. Зависит от муки. Смотрите по вашей муке. Поэтому в среднем муки на замес уходит 480-500 грамм. Замешиваем вот такое вот мягкое тесто. Сначала это делаю в миске, потом перехожу на рабочую поверхность, подмешиваю, подсыпая остатки муки, и формирую тесто в шар. Тесто, посмотрите, такое очень мягенькое, приятное в работе. Оставляю тесто отдохнуть, расслабиться буквально минут на 5. Можно прикрыть миской, в которой делали замес, либо просто полотенцем. Как только тесто отдохнет, полежит совсем немножечко, буквально 5-7 минут. Делим тесто на 3 равные части. И каждую часть нужно раскатать по размеру формы. Раскатываю сразу на бумаге для выпечки, так удобнее переносить в форму по размеру донышка вашей формы. Не слишком толсто, буквально несколько миллиметров, 3-4 миллиметра толщиной. Раскатывайте, подровняйте краешки. Если какие-то неровные части, можно их срезать и переместить туда, где теста не хватает. Выкладываю в форму сразу же вместе с этим листом бумаги. Еще потребуется абрикосовый джем однородный, примерно тоже полкилограмма. На каждый лист по 200-250 грамм. Наносим джем на лист раскатанный. И потом нужно выложить орехи, одну половину. Распределяем равномерно орехи с сахаром. Это создаст очень вкусный такой орехово-карамельный слой с ароматным джемом, с вот этой кислинкой, ароматом абрикосов. И потом раскатываем также еще 2 части теста. Лучше это делать на бумаге для выпечки. Можно начать раскатывать сначала просто на рабочей поверхности, а потом перейти на бумагу. Бумагу отрезайте по размеру вашей формы. Легко перенести потом раскатанное тесто в форму. Переносим аккуратно, снимаем бумагу, распределяем краешки и как бы слегка придавите лист теста. И снова наносим 200-250 грамм абрикосового джема. Распределяем равномерным слоем джем и выкладываем вторую часть орехов с сахаром. Равномерно. Удобно это сделать даже при помощи лопатки для теста. Распределить такой хороший слой орехов. Это будет такой полноценный слой внутри пирога или пирожного, как его называют. И снова раскатываем последний лист теста и выкладываем наверх пирога. Важно подровнять краешки
прижмите этот листик тщательно. И нужно будет разогреть духовку на 180 градусов. Пирог отправляем в хорошо разогретую духовку. Но предварительно обязательно прокалите пирог при помощи простой вилки. Держите верхний слой теста, чтобы он не отставал. Придерживайте одной рукой, а второй рукой прокалывайте прям до донышка. Это нужно, чтобы пирог не вздувался во время выпечки. И отправляем в разогретую духовку. Выпекаем при 180 градусах примерно 35-40 минут до золотистого цвета. Зависит от вашей духовки. Готовый пирог горячий. Смазываем еще одной ложечкой абрикосового джема. Буквально вот такой вот тоненький слой. Это нужно для того, чтобы глазурь красиво распределилась по верху пирога. Вынимаем на решетку и полностью охлаждаем. Самая лучшая глазурь, которая не трескается, не лопается, очень красиво нарезается, это глазурь из шоколада и растительного масла. Берем 200 грамм, у меня темный шоколад, и добавляем 6 столовых ложек растительного масла. Топим удобным способом, либо на водяной бане, либо в микроволновке, как я. Микроволновку я включаю на максимум и по 20 секунд импульсами примерно 3 раза топлю. Даю слегка охладиться глазури и наношу на охлажденный пирог. Отправляю в холодильник, чтобы глазурь хорошо застыла. И посмотрите, какая идеальная глазурь получается. Глянцевая, не трескается при нарезании, ложится ровным слоем, просто отличная. Я обычно срезаю края неровные пирога, чтобы было удобно нарезать на одинаковые прямоугольнички ровненькие. Для того, чтобы красиво нарезать, для начала пройдитесь тонким острым ножом по глазури, наметьте себе размер прямоугольничков, на которые вы будете нарезать пирожное, и только потом уже по второму разу прорезайте все слои. Приготовьте, попробуйте. Очень интересное, необычное пирожное по старому сербскому рецепту. Нежное песочное тесто, которое буквально тает во рту, и очень хороший ореховый слой с нежным вкусом и ароматом абрикосового джема. Готовьте с удовольствием. Если возникли вопросы, обязательно задавайте их внизу под видео. Всем вкусной выпечки. До скорой встречи!